Ну мы-то без колес. Какая разница? Только удобнее снимать, блядь, чем ебаться там нахуй. Вот она села, сейчас я перед поднимаю. Не шоркай поэтому. Отвлекся по-быстрому. Маленький. Это его позабагрил. Или схватил? Нет, взял. С зелеными глазами соплю схватил. В аккурат. Фирменную попробую поставь. Надо поставить фирменную. Вот. Но. У Лёхи попёр. Зачёт. Чё там, какая сопля? Опять та же зелёная. Ого. С зелёными глазами? А, чай. Правильно. Улыбаться будешь на камеру? Улыбаться на камеру, говорю, будешь? Давай. Не выпрыгнул. Ты же его уже по башке долбанул. О, не успел закинуть. Он на лету, там у него, видимо, грузило сорта, и выдернуло муху. Да сидит он там, по-моему, нет? Не крупный, видимо. Вот конкретно. Да нет. Померить, если может, ничего. Не, малки. Ну опять на эту же с зелеными глазами. А они у меня обои 2-4 сантиметра. Ну а померь, блин. На всякий случай. Все равно крупняка в этот раз. Нету нифига. Во, хороший. Ну да, это уже нормальный такой.
голубые глаза заработали. Ну и сразу с одного раза бам и готово. Ну, работает гамара все. Таньку поставить. Ну попробуй. Но у меня нет. У меня есть легкая. Она. Бля, что-то или вторая, или нижняя. Зачетная? Ну не, пограничник, если в лучшем случае. Мелочь может. Тут мелочь. Заглотил зато. Что-то с глазками. Рядышком, рядышком. Вон она, Андрей. Да так! Дорог! Где? Внизу? Ну я здесь хорошего вытащил. Ну, я же говорил, бля. А еще не поверь в приметы. Сумку мою спрятали. На чего? На этого. А, как он называется? На павлина. Ну, павлин. Птица такой. С этими, как его? С радужными перышками. Какой такой павлин, мавлин? Леха тоже прет. Подсачек надо, наверное. Ну, Лёхе зачетный. Эх, сейчас за борт выкинет его. С зелеными глазами. Ну вот видишь, ловит. Просто настрой. А я смотрю, вот у тебя сегодня фаворитка с зелеными глазами. А у меня на другую муху взяло. Может, мне надо сопли снять, но на других мух понаставить.
Есть что ли? Контакт. Хороший. Опять залупил его до небес. Выкрутил. Слеп его. Мелковатый. Я только об этом и думаю. Померь ее, линейка под рукой же. Блядь. Под нос тыкается, может, блядь. Такого-то клёва нету, чтоб раз. Вот тогда-то вроде все ловили один раз так-то, блядь. Первый раз, когда я с вами вышел. Ну, в принципе, и сейчас все ловят, ну, блядь, просто так разделить на 10, нахуй. Я вот под вечер, вот последние две ходки только поймал. Точно не угадаешь место, понимаешь? Там плюс-минус. Это вообще не вместе дело, блядь. Не, если он где-то стоит, например. В фарте. Ну, видишь, Саня. Я ловить стал. А мы нихуя сидим. Ну-ка финты-ка покрути. Не снял этого, который финты крутил. Вот он уже близко. О! О! Все, хапнул воздуха. А, я его за хвост зацепил. Отпрыгался. Ну что, сопля? Сопля! Подними, сопля. Сейчас, сейчас, подожди. Якорь, что-то, блядь, пиздец. У меня тут вообще, где тут поймаешь? Что, прет? Сопля с голубыми глазами начала работать. С зелеными, видимо, у меня не такая маленькая. И гамару за хвост. Ты что, не видел? Все, пиздец. Леха, ты... Все, и поплавок там остался. Я, блядь, байком этот, блядь, якорь хотел приопуститься. Капец, уже, не, по-моему, не ремонтная, нифига. Да. Говорил, давай туда дальше. От Бакина вообще сразу. Ну этот раз вообще близко сильно прошли к Бакину. Ух, прям на камне. Что, на камень? Ну. Но...